Приветствую вас, бандитосы! Вот такая посылка мне пришла с аукциона Виолити Ссылочка будет под видео, а также в комментариях. Так что переходите на аукцион Виолики. Самый крутой аукцион антиквариата в Украине. Вот сейчас мы откроем и посмотрим, что я здесь покупаю. Вот я открыл коробку. И что мы тут бачим? А бачим мы тут детали радио. Детали. Вони такие трохи грязные, но я видел, что вони грязные. Зато недорого. Можно и помыть, если надо уже так пересматривать. Сейчас я все выброшу, будет лучше видно, что тут есть. Я купил. Чекайте хвилинку. Да, пыли трохи тут вис... вилетіло, ну ничего. По пылесосам, как говорят, сейчас достанем пылесос, тряпочку возьмем. И вот такие детальки, короче. Высыпал я бачу там более интереснее даже, я скажу. как вот этот, я можно сказать, вот по серебрении. Поразгребаю трохи, чтобы вам больше-меньше видно было. Вот и такие что-то, что-то тоже по наверное. Навряд ли по золоту. Блин, интересно, тут был такие контакты, а вот. цены. кто разбирается в этих контактах, цены не цей такие контакт, что по секциях, а не, не. Это тоже тут посеребрение вроде бы. Ну вот такие детали купляю на аукционе Виолити. Ссылка будет, напоминаю, еще раз под видео. Кому интересно выступать, выставляйте. Я должен буду у вас их купить или еще кто-то купить. Ну я пока можно сказать самый крепкий покупатель. И во дворе, и на аукционе. Так что жду вас. Кто что может написать, где принимают детали, металлы, что-то интересное, пишите в комментариях, буду дуже вдячный где сдать, где продать, какие металлы вообще существуют в деталях, цена их, где можно лучше перебрать, где можно лучше переоформить и так далее. Короче, жду от вас хороших комментариев. Всем спасибо. Как говорят, и вам не хворать.